Такая вот рамочка сварена. Так. Вот так вот идут кирпичи. Вот этот справа внизу он подрезанный. Так. Так, завтра буду обваривать уже так. Уголок. Потом сюда. Вот сюда. Так вот. Ну и дверца потом. Ну вот, подогнал все кирпичи, вынял их. Вот, подогнал печечку нашу, камин. Буду завтра варить. Варить будем варить. Так. Здесь это будет поддувало с дверкой сбоку, чтобы место не занимало. В общем так. Все. Ну вот, сварил такую рамочку. Вот видишь, прихватывал еще такие. На ней проволоку такую. Специально для такого вот шнура. Так, вот такая рамочка. Вот она, красивая какая. Вот. Потом ложится вот сюда. Вот так вот. А это потом сюда вот так вот. Вот. Это также. Вот так вот. Вот это вот. Вот так вот. А сюда потом закладывается шнур. И шнур еще закладывается вот сюда. Он туда прижимается. А потом сверху ложится стекло и саморезами, вот такими вот саморезами, шляпками будет прижиматься. Вот. Двойной шнур здесь будет. Ну вот, заварил. Так, вот так. Такое вот украшение. Вот такие. На задней стенке варим П-образный короб, воздуховод. Предварительно по верхней букве П стенку сверлим и в кирпичах тоже, для дожига. Так, по дверце. Вот это вот. Этот бортик я его там прихватил. Везде прихватки не видны. Вот одна, вторая, третья. Зажимал струбцинкой и потом хватал. А стекло уже через шнурочек я прижимал вот этими вот саморезами. Вот. Саморезами. И с обратной стороны их потом что делал? Обрезал. Вот. Обрезал и защищал. Вот они так. Вот они. Вот так вот. Вот. Здесь приварил гаечку, потом в нее будет вкручиваться ручка. Так. Стекло закаленное, резали там сзади винтовкой, как ехать. Вот, по размеру все как бы и дешево, так что нормально можно ставить. Так, это все материалы, которые были, и краска, вон какой красил, это ножки. Ну вот, сейчас видно, как идет дожиг, пламя вверху, то есть вот через эти дырки, через кирпичи идет кислород и дожигает то, что не дожглось. Внизу мы видим отверстие по косяку
дверцы, ну, по рамке дверцы. Оттуда заходит тоже воздух. И вверху с обратной стороны он выходит по стеклу, чтобы стекло, ну, не нагревалось.